Я прекрасно понимаю нашу ментальность, я прекрасно знаю нашу культуру, но хочется наши татарские народные песни, чтобы их знало и новое поколение, чтобы они приобщались к этой культуре. Конечно, есть авторские песни, которые написал Эльмир Низамов. Мы с ним очень дружим, это не секрет. И могу сказать, что даже вот в Челнах есть коллектив, ансамбль танца «Татарстан», который сам изъявил желание поставить на нашу песню хореографический номер. Это не было придумано для концерта, они его сделали для конкурса. Звонили мне и узнавали, о чем вообще, переведите нам. Для меня это было не то, что даже шоком, для меня это счастье, потому что когда наши песни исполняют, и на конкурсе «Созвездие» мне недавно прислали видеозапись, где мою песню «Рахмет Сима» Эльмира Низамова поет девочка на конкурсе. Я считаю, что это прорыв. Я считаю, что даже без средств массовой информации мы теперь можем воспитывать наше молодое поколение и приобщать их действительно к правильной татарской культуре, той богатой, той необъятной, в которой есть миллионы разных фантазий. Это же и наша богатая история, которая просто неотъемлемо является частью культуры. И вот этот вот фундамент, который, я считаю, может быть, конечно, это громкие слова, мы закладываем, у этого большое будущее. И я уверена в том, что наша татарская культура будет не только известна в Татарстане, не только в России, но и будет выходить на мировой уровень. Яркий пример тому, что с 2014 на 2015 год была передача флага в Канаде чемпионата мира по водным видам спорта, где мне посчастливилось петь песню «Мина шанам сянгасыр ля Казан». Совершенно на другом континенте я пела песню про Казань. Для каждого проекта человек должен дорасти. Я честно могу сказать, что я очень критично к себе отношусь, и я была, видимо, не готова. Действительно была не готова. Мне нужно было в жизни пройти какие-то этапы, пройти вот эти медные трубы. И это не было паузой. Может быть, была пауза в каком-то отношении, что люди ждали какого-то музыкального трипа, да, что мы все поедем. А у меня такого не произошло. У меня было как раз время для того, чтобы накопить опыт, понять, что действительно мне нужно. Хочу ли я дальше продолжать, в каком-то местечковом плане, или же мы пойдем, так скажем, брать большие масштабы. Но я созрела, я поняла, что действительно мне нужно. Я благодарна своей маме, потому что без ее слова «казам надо», наверное, я бы так не решилась. Да, интуитивно я чувствовала, но иногда человеку нужно одобрение, чтобы мы услышали «да, добрый путь». Я это одобрение услышала, и вот сейчас уже сознанием своего дела я приобрела большее мастерство, потому что после консерватории было все равно некое мое ограничение, потому что мы пели только академическую музыку, к эстраде или к татарскому фольклору я относилась точечно. Но после проекта я могу сказать, что я набралась такого опыта. Я никогда не пела до этого именно серьезно джаз. Это Шаде, песня, которая была бы вроде бы на восприятие очень простой, но на самом деле в этой простоте самая сложность. Я попробовала себя в дуэте с различными профессионалами. Это и Чаев, это совершенно другой формации музыка. И вот с этим заархивированным материалом, которым я вошла в 2013 год, именно сейчас я сделала 2 клика, все разархивировалось, я поняла, как нужно двигаться, и сейчас я думаю, что нас не догонишь, нас не остановить.